солдаты вермахта, сейчас на наших фронтах мы теряем былые свои позиции. Молдавско-румынские легионеры отступают. Генерал Антонеско находится в подполье. Но придет время, я уже слышу стоп кованых сапог по Брусберту, Франкфурта на Майне. Ошибки а летят от брусчатки и раздается песня. Фюрер стоит на балконе. Он приветствует, скинул руку приветствий. На губах его улыбка. Он видит своих сыновей третьего рейха. Амплюс, амплюс, амандер, ну, первуш, правильный, Мария, и рывайся в Дети третьего рейха, шагайте под трупам большевистско-демократических оппортунистов. Фюрер жив, он с нами,